Это все Ну, это там, на Киевске нашли. А что он нашел? 152. Был артобстрел. В 11 часов где-то приехали по вызову гражданки и тушили пожар. Сзади попал снаряд там, И, ну, наверное, осколками, я так понимаю. Загорелась кухня, сарай, сзади сгорел. И напротив гараж тоже там у людей загорелось. Ну, там мы быстренько справились. Здесь у меня сарай был, вот это все, это забор вот, а здесь сарай. И вот здесь вот у меня вырвало эти дрова. Окна трещат. Ну, ти і виглядаєш, і виходиш на вулицю, смотриш. Ну так судьба сложиться. От судьба сложилась так, всі чесно. Цей обстріл вівся перше з 11 години до 12 години вечора. Це може бути використано ворогом в його інформаційній політиці як провокація. Що на тамтій стороні засоби масової інформації будуть писати, що це українські збройні сили обстріляли своїх мирних, своє ж мирне населення. Просто спал, никого не трогал. Потом просыпаюсь, болит пол лица и почти как тело на пару секунд онемело. Я потом встаю, ничего не вижу, все в пыли, задыхаюсь. Подбегаю к отцу и потом мы спускаемся в подвал.